Итак, вот Ford Focus 3, купленный 2 недели назад, пробег 887 километров. Комплектация Trend 1.6 автомат. Посмотрим, что у нас со стуками в рулевой. Вот такая есть у нас гравийка по кругу. Будем ездить, слушать. Ну что, поехали. Вот такое неприятное звучание появляется. Можем камеру убрать пониже, послушать. Ездим по кругу. Скорость небольшая, порядка 15-20 км в час. Также на месте присутствуют эти стуки при повороте руля. Менее слышные.